Всем привет, с вами Электромыш, и сегодня я вам покажу, как же сделать костер без модов, без командных блоков и всего прочего. Чтобы нам сделать костер, нам понадобятся все вот эти вещи, берем их. Так. И нужно сделать вот такую яму, точно так же все как я, и начинать накладывать снег на низ. Так, нам нужно по 3 слоя этого снега. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. И так везде. Так, раз, два, три. И так везде. Все. Так. Теперь нам нужно ставить стойку для брони. Для начала мы закроем эти бока, чтобы не мешали пока что. Стойки для брони должны смотреть на блок, который стоит в середине. Все, так, теперь ломаем. Нет, еще не ломаем. Теперь нам нужно их вдавить поближе к этому блоку. В этом нам помогут поршни. Сейчас ставим сначала поршни, потом активируем их. Что? Так. Ты чё ты не туда смотришь-то? Так. Все, так. Теперь активируем. Оп. Сначала ломаем поршень, потом ломаем редстоун блок, активируем следующий. Все, и так везде. Все, теперь закрываем это. Все, так, теперь здесь тоже ставим стойки для брони. Здесь попроще. Все. Теперь нам нужно это все закрыть. В этом нам помогут тоже поршни. Ставим повыше на один блок и землю. Вот так. Так, все. Нам нужно, чтобы поршень смотрел вниз. Оп, вот так. Вот это мы ломаем. Делаем также остальные поршни. Так. Все, теперь активируем поршни. Активируем. Сначала ломаем поршни, потом ломаем только редстоун блоки. Редстоун блоки нам не нужно ломать. Теперь мы вниз еще ставим землю вокруг этого. И еще поршни, которые смотрят вниз, которые тут же активируют землю. Давлю. Так. Все, теперь опять ломаем сначала поршни, потом редстоун блоки. Это важно. Все, так. Теперь еще ломаем вот это. И все почти готово. Сначала еще осталось поставить черепа на вот эти вот точки, чтобы это все выглядело как кирпичики. Ну и поджигаем. Вот такой, собственно, костер у меня получился. Кому нравится, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. И еще я вам сегодня покажу еще одну постройку, как сделать меч короля Артура, воткнутый в камень. Ну, это легкая постройка. Сейчас я покажу. Так, делаем сначала такую вот штуковину. Еще забыл один ингредиент. Стойка для брони. Все. Так, по-моему, тут надо все делать вот так вот. Здесь ставим стойку для брони. Так. Теперь нам нужно вдавить сюда камень. Так вот, активируем. Так, ломаем это. Ставим еще один. Точнее, сюда ставим камень и ставим еще один поршень. Все. Так, этот камень мы ломаем. Все. Так, почти все готово. Теперь опять нужен нам редстоун блок, потом поршень. Нет, сначала нам нужен поршень. Потом ставим стержень эндера. Прямо на него, чтобы он смотрел вниз. И активируем. Все, теперь все ломаем. И вот меч короля Артура. Так вот.
общем, ставим лайки, кому понравились мои постройки. Подписывайтесь на канал. С вами был Электромыш. Всем пока.